Я попросил Бога собрать мою гордыню, и Бог сказал мне: «Нет, гордыню не забирают, от нее отказываются». Я попросил Бога вылечить мою прикованную к постели дочь, и Бог сказал мне: «Нет, ее душа в сохранности, а тело все равно умрет». Я попросил Бога даровать мне терпение, и Бог сказал мне: «Нет, терпение, друг мой, появляется в результате испытаний. Его не даю, а заслуживаю». Я попросил Бога подарить мне счастье, и Бог ответил: «Нет, я даю благословение, а будешь ли ты счастлив или нет, зависит от тебя». Я попросил Бога уберечь меня от боли, и Бог сказал: «Нет, потому что страдания отдаляют человека от мирских забот и приближают ко мне». Я попросил Бога, чтобы мой дух окреп и рос, и Бог сказал: «Нет, твой дух должен окрепнуть и вырасти сам». Я попросил Бога помочь мне любить других так же, как Он любит меня. И Бог сказал: «Наконец-то ты понял, о чем нужно просить». Я просил сил, и Бог послал мне испытание, чтобы закалить меня. Я попросил мудрости, и Бог послал мне проблемы, над которыми мне нужно ломать голову. Я попросил мужества, и Бог послал мне опасности. Я попросил благ, и Бог дал мне возможности. Я попросил любви, и Бог послал мне нуждающихся в моей помощи. Я не получил ничего из того, что хотел, но я получил все, что мне было нужно. Господь внял моим молитвам. Господи, дай мне с душевным спокойствием встретить все, что принесет мне наступающий день. Дай мне всецело предаться воле Твоей святой. Во всякий час сего дня во всем наставь и поддержи меня. Какие бы я ни получал известия в течение дня, научи меня принять их со спокойной душой и твердым убеждением, что на все Твоя святая воля. Во всех моих словах и делах руководи моими мыслями и чувствами. Во всех непредвиденных случаях не дай мне забыть, что все ниспослано Тобой. Научи меня прямо и разумно действовать с каждым членом семьи моей, никого не смущая и никого не огорчая.
Господи, дай мне силу перенести утомление наступающего дня и все события в течение его. Руководи моей волей и научи меня молиться, верить, надеяться, терпеть, прощать, благодарить и любить всех. Аминь.